Здравствуйте, уважаемые телезрители. На телеканале «Юрган» программа «Открытый разговор» с Сергеем Гапликовым. В нашей студии глава Республики Коми Сергей Анатольевич Гапликов. Здравствуйте, Сергей Анатольевич. Добрый день. Сергей Анатольевич, задолго до нашей передачи мы стали собирать вопросы для нее от наших телезрителей. Они поступили через группу Юргана ВКонтакте. Мы записывали вопросы с помощью вашей общественной приемной в муниципалитетах. И эти вопросы частично прозвучат сегодня также в нашей передаче. Кроме того, сегодня работает мобильная студия нашего телеканала в селе Визинга Сысоевского района. И я надеюсь, общественники села также присоединятся к нашему открытому разговору. Я еще хочу добавить, Геннадий, что я попросил всех тех, кто на местах и в правительстве отвечает за ряд вопросов, в том числе отраслевого характера, сегодня быть на связи с тем, чтобы мы по обращению жителей могли им задать конкретные вопросы и услышать их ответы. По ситуации сейчас? Да. Принято. Сергей Анатольевич, начнем с того, что сейчас наиболее актуально для республики. Через месяц, мы надеемся, будет принят бюджет республики на 2018 год. От того, каким он будет, бюджет, зависит очень многое. Развитие экономики, социальной сферы, будут ли строиться дороги и многое-многое другое. Но очевидно, что в ближайшие годы будет дефицит бюджета. То есть расходы наши будут превышать доходы. В связи с этим главный вопрос. Означает ли это, вот этот дефицит бюджета, что будут сокращены некие социальные программы и социальные выплаты? Ну, здесь, на самом деле, вопрос, который в том числе имеет и подтверждение того, что вы сказали, ну и где-то опровержение. Хочу сразу заметить о том, что в непростых условиях, безусловно, которые сегодня существуют, и мы все с вами их ощущаем, мы в любом случае делаем все для того, чтобы социальные выплаты не сокращались никоим образом. И понятно, что непростая ситуация, которая у меня была в момент, когда я приехал в республику и, конечно, возглавил республику, это, в общем, 38 миллиардов долгов, это 4 миллиарда ежегодного обслуживания. Они, конечно, изначально, на первоначальной оценке, ну, немножко, так сказать, ставили определенных членов команды в тупик. А что делать и как дальше себя вести в этой ситуации? Просто не за что. То есть нет средств для того, я просто приведу две цифры. Когда мы говорим о совокупном 42-миллиардном долге, да, с учетом обслуживания, это практически 100% социальный бюджет республики. Это 65% от расходной части. Это 42 миллиарда. Поэтому, ну, понятно, что сравнение, оно говорит само за себя. И при этом все равно республика профессиональными действиями, правительство республики профессиональными действиями исключило ту самую шоковую терапию, действительно огромные сокращения бюджета и решение вопросов, связанных с тем, чтобы в этой непростой ситуации кого-то не поддержать. То есть социальные выплаты, социальные программы сохранены в полном объеме. Более того, я еще, может быть, скажу об этом, мы их еще и собираемся наращивать, и сейчас уже наращиваем. Вот две цифры буквально, которые хотел бы дополнить, буквально, Сергей Анатольевич, уточнить. 13 и 13. 13 миллиардов мы оплачиваем по бюджету, то есть по долгам. Правильно? И дефицит бюджета. Это сопоставимые вещи. 13 миллиардов – это с 2013 года накопленный объем обслуживания долга. И я хочу заметить, что дефицит бюджета на середину 2015 года тоже был 13 миллиардов. Так вот, знаете, немножко интересное совпадение. Сегодня я могу официально доложить, что мы почти в 10 раз сократили дефицит бюджета. Сегодня дефицит бюджета на конец 2017 года 1,7 миллиарда. Уже в этом году дефицит был 5,8. И нам удалось практически на 4 миллиарда, 4 с лишним миллиарда сократить. Это, конечно, и активизация, в том числе и экономической деятельности, это дополнительная мобилизация налогов, это работа с нашими партнерами. Ну и я еще раз хочу сказать, что это, конечно, грамотная, взвешенная экономическая и социальная политика. Если мы говорим о том, что в ближайшие годы мы ожидаем профицит бюджета, то есть мы ожидаем, что наконец-то наши доходы будут превышать расходы. Насколько я знаю, к 2019 году ожидается профицит бюджета уже 2 миллиарда рублей. Вот, знаете, это как-то так вот, 2 миллиарда много или мало? Вот что это такое 2 миллиарда? Ну, чтобы наши телезрители поняли, что это какие-то возможности для республики. Ну, я хочу в первую очередь пояснить и жителям республики, конечно, это в общем, это условно, конечно, 2 миллиарда, они действительно будут, но с учетом того, что все-таки накопленный долг, он достаточно большой, конечно, частично мы будем все-таки иметь возможность более оперативными темпами снижать эту задолженность. Тем самым высвобождая дополнительные деньги, которые в том числе пойдут, опять же, в дополнение тех наших задач, и это социальных программ и адресной инвестиционной программы, которая как раз даст нам возможность нарастить то, что, к сожалению, за эти годы было упущено. Школы, это примерно, я могу сказать, что 2 миллиарда – это 4 школы,
крупных, это тысячи, по сути дела, сегодня учащихся. Это 8 физкультурно-спортивных комплексов и 5 бассейнов. Это 12 социокультурных центров. Но это, конечно, десятки километров отремонтированных дорог и такие же десятки километров вновь созданных дорог. Поэтому это все сегодня крайне нужно жителям нашей республики. Я понимаю, но вот если мы говорим об выполнении указов президента, майских указов, они тоже требуют достаточно серьезных затрат и так далее. У нас нет здесь вопроса, возникающего следующим образом. Ну вот есть необходимость где-то добавить, где-то убавить и придержать как-то. Может быть, отсрочить что-либо, потому что мы знаем, указы президента – это в том числе и заработная плата, это увеличение ее и доведение до определенного уровня. Здесь у нас не будет остановок, мы двигаемся в графике? Я могу сказать так, что, конечно, такие искушения при обсуждении вопросов возникают. Да? Но нужно не забывать, что это судьбы людей. И, конечно, в этой ситуации приоритет сегодня в большей степени отдается выполнению всех необходимых обязательств, в том числе, которые заложены в указах президента. Указами президента была заложена программа переселения. Вы знаете, с каким трудом, со сложностями нам удалось справиться с этой задачей. Ни много ни мало, из бюджета потрачено 6 миллиардов на решение этого вопроса. Если, допустим, говорить по совокупности, у нас платежи на неработающее население тоже 6 миллиардов. И это примерно тоже совпоставимая цифра. Но мы же не можем оставить без медицинского обеспечения тех, кто отработал, тех, кто сегодня находится на пенсии, в вынужденном простое или, по сути дела, борется, извините, с серьезными проблемами. Поэтому, конечно, этот вопрос сегодня, опять же, в приоритете. И мы говорим, что выполнение обязательств, которые на нас возложены, будут выполнены 100%. Приоритет. Приоритет. Очевидно, что сокращение дефицита бюджета, Сергей Анатольевич, не может произойти само собой. Знаете, когда вроде как само уменьшается, все равно где-то надо добавлять, где-то прибавлять, а за счет чего-то экономить. Какие инструменты будут предложены правительством Республики Коми для того, чтобы сократить дефицит бюджета? И действительно эти 2 миллиарда, первые, может быть, относительно небольшая сумма, но стала превышающей суммой доходов над расходами. Во-первых, это грамотное управление долгом. Это одна из основных составляющих, когда мы говорим о том, что мы находим дополнительные механизмы снижать нагрузку, замещать соответствующие очень дорогие кредиты на более дешевые. И я могу сказать, что сегодня нам удалось, наверное, единственным в стране заместить эти кредиты, которые брались под 20%, на 8,45 ставку. И мы заместили достаточно большую сумму, которая сегодня катастрофически для нас была нагрузкой. И сегодня она была снижена, и мы уменьшили соответствующие затраты из бюджета. Выплаты по процентам, по естественно, конечно. Это дало соответствующий эффект. Плюс активизация дополнительной налоговой базы. Увеличение, связанное с теми самыми доходами, которые сегодня идут в отмену льгот. И, конечно, это имущественные налоги, это налоги на прибыль и так далее. Я могу сказать, что динамика сегодня приличная. И мы достигли такого результата. Сегодня мы имеем серьезные поступления. Они тоже нам позволяют решать этот вопрос. И, конечно, оптимизация. Оптимизация исключительно в сфере, которая не относится сегодня к решению вопросов, связанных с социальным содержанием, с социальной помощью. Это вопросы более качественного управления хозяйством. Это вопросы качественного управления жилищно-коммунальным хозяйством. Это, конечно, сокращение дотаций ввиду того, что мы вносим новые механизмы, решаем вопросы, привлекаем партнеров к решению задач. И, конечно, это все-таки мы подвигаем наших партнеров, тех, кто выполняет свои обязательства, более, так сказать, внимательно относиться и вкладывать больше денег. А почистить программы. Вот знаете, было раньше выражение такое: давайте программа эта, программа та, на все выделялось по копеечке, в итоге собиралась большая сумма. Вы согласны с тем, что не все далеко программы, они эффективны, они есть на бумаге, вроде выделяются средства, а результата нет? Ваше мнение? Мы 2 года назад занялись этой работой, подвергли очень скрупулезному анализу, оценке все наши государственные программы. Часть, безусловно, переусмотрели. Конечно, в силу веления времени мы изменили те параметры, которые были изначально заложены, заложили иные современные механизмы. Сегодня в Государственном совете проходит защита наших государственных программ, их наполняемость, их результативность, оценка прошлого периода деятельности этих программ и результат, который они приносили. Мы считаем, что все, что сегодня мы представили в Государственный совет, заслуживает внимания, заслуживает одобрения и заслуживает дальнейшей реализации. Мы говорим о том, что вы упомянули, что это оценено и на федеральном уровне. Насколько я знаю, в переводе на русский язык, такой обыденный, Республика Коми премирована
Российской Федерации за грамотное управление своим бюджетом. Это так? Да. И премию бы узнать. Немножко заработали. На самом деле, по оценке итогов, предварительных итогов социально-экономического развития регионов Российской Федерации за 2017 год, я могу сказать, что мы сейчас устойчиво занимаем 27-ю позицию. 27-я позиция в таких условиях на старте – это действительно уже определенное достижение. И это касается нескольких параметров. Во-первых, это темпы социально-экономического развития, это грамотное управление долгом и это решение вопросов, в том числе в социальной сфере. Вот по этим показателям правительство республики оценено, и мы заработали грант в 193 миллиона. 193 миллиона рублей. Я думаю, что в ближайшее время мы узнаем, как сможем его потратить. Сергей Анатольевич, еще одна важнейшая основная часть, конечно, нашего бюджета – это федеральные деньги. То есть, очевидно, что деньги есть федеральные, в Москве, и их надо как-то заполучить. Эти деньги уже поделены, там все понятно, или все-таки многое зависит от лоббистских способностей нашего правительства? Вы знаете, сегодня выделение финансирования федерального, оно идет неким таким лимитом по определенным направлениям софинансирования. И в силу доказательной базы региона, в силу доказательной базы потребностей, эти лимиты перераспределяются. Конечно, мы сумели переломить ситуацию, я могу открыто сказать, и это действительно достижение. Если в прошлые годы софинансирование таких направлений с федерального бюджета было всего лишь чуть больше 33-34%, то сегодня мы достигли с 2018 года софинансирования на уровне 70%. И, конечно, сегодня по 43-44 направлениям это в том числе наша работа. Как мы докажем, как мы представим аргументированное обоснование, что мы представим в конечном результате и какой будет эффект и для республики, и в целом для страны, так и будут приниматься решения на уровне федеральных министров, оказать нам эту поддержку и в каком объеме. 43 направления вы называете по тем, по которым мы работаем с федералами. Да. А было? Было в середине 2015 года 13 всего. В суммовом выражении это есть результат какой-то? Это больше, чем в 2,5 раза. Мы сегодня имеем почти 1,5 миллиарда. Почти 1,5 миллиарда рублей. Если мы говорим о том, что все-таки федеральный центр добавляет средств, у нас появляются дополнительные федеральные возможности, можно ли сказать, что будут решены некие застарелые проблемы? В данном случае я говорю об одном объекте, о котором вы активно говорили в 2016 году, когда были еще временно исполняющие обязанности главы республики Коми. Это одна из старейших школ республики, Помоздинская школа в Усть-Ломском районе на 400 мест, которая очень и очень нужна, средняя школа. Можно ли сказать, что сейчас вы подтверждаете о том, что благодаря вот этим нашим дополнительным возможностям школа будет построена? Знаете, я с удовольствием могу констатировать, что сегодня проведенная нами работа, она позволяет все-таки выполнить мои предвыборные обещания и, конечно, удовлетворить потребность в этом объекте для тех, кто его уже долгие годы ждет. Конечно. Сегодня мы по программе с Минобразованием России, безусловно, показали ту необходимую потребность в количестве дополнительных мест, ухода от двухсменки. И как раз вот в эти объемы у нас попала Помоздинская школа. Сегодня именно из расчета, что нам придут дополнительно почти 280 миллионов рублей федеральных денег, мы можем высвободить свои республиканские и как раз направить на строительство Помоздинской школы. Я выполнил обещание, которое дал помоздинцам. Спасибо, Сергей Анатольевич. У нас, напоминаю, работает наша мобильная студия в селе Визинга. Я предлагаю включиться нашей студии. Моя коллега Визинга, вот мы сейчас видим наших дорогих земляков, и моя коллега Таисия Жакова. Таисия, вам слово. Мы слушаем Визингу. Прошу вас. Приветствуем студию. Здравствуйте, Сергей Анатольевич. Мы находимся в Визинге, в администрации Сысольского района. За моей спиной сейчас находятся жители, которым неравнодушна судьба своего муниципалитета. Здесь же руководитель администрации Роман Вениаминович Носков. Сергей Анатольевич, вы часто бываете в этом районе, в курсе событий, которые здесь происходят, поэтому я думаю, что вам не составит труда ответить на некоторые вопросы. В этом году в Сысольском районе был с успехом реализован проект «Народный бюджет», поэтому начнем, наверное, с него. Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Здравствуйте, меня зовут Харитонова Наталья, директор Сысольской централизованной клубной системы. У нас в Сысольском районе в этом году реализовано 6 проектов народного бюджета. Первым проектом был праздник Гажа-Валяй, который состоялся в селе Визинга в феврале месяце этого года. Также у нас установлены были спортивные тренажеры в парке села. Благодарим за проект «Народный бюджет» и предлагаем рассмотреть возможность продолжить его и на следующий год.
Спасибо за вопрос. Вот такой вопрос. Да, спасибо за вопрос. Я с удовольствием отвечу на него. Действительно, для нас крайне важная история, связанная с формированием достаточного финансирования по программе «Народный бюджет». Вы знаете, что мы были одни из первых среди субъектов Российской Федерации, которые внесли такое предложение и разработали целую систему, по которой мы оцениваем те предложения, которые нам вносят граждане. Мы, конечно, формируем соответствующие проекты и направляем на эти проекты финансирования. В этом году, честно могу сказать, у нас, может быть, с одной стороны, не слишком большое финансирование, но все равно это было 40 миллионов, на которые мы сумели, в общем, выполнить порядка 300 проектов. И, в частности, часть проектов, которая была в Визинге, они выиграли грант, в том числе дополнительной главы, по которому у них проводилось празднование Дня Республики. Многое сумели сделать. Я в прошлый визит в район посмотрел, действительно порадовался и за жителей, и за тех, кто реализовывал эти проекты. Хочу сказать, что на сегодняшний день уже поступило почти 250 заявок. Мы отобрали, помимо тех, которые поступили, еще были у нас на рассмотрении, 400. И в следующем году мы значительно будем увеличивать финансирование народного бюджета с тем, чтобы действительно отражать потребность жителей. Они знают, что нужно делать, каким, по сути дела, так сказать, способом достигать эту задачу. Ну и, конечно, сами участвуют в решении этого Вот вопроса. это очень важный момент, Сергей Анатольевич. Посмотрите, вы назвали сумму 40 миллионов. А насколько я знаю, реально было потрачено на эти проекты больше 100. Потому что есть некий синергетический эффект. Это деньги бюджета, но есть деньги предпринимателей, которые не деньгами, где-то трактор, эскаватор, людьми помогают, сами люди участвуют. Больше 100 миллионов. Да, я могу несколько назвать цифр. Мы действительно проводили такой анализ, когда по известной системе отбора потребитель, отбора исполнительной программы или того или иного проекта, конечно, это в разы увеличивается финансирование. А здесь жители совместно по решению и договоренности с теми же самыми предпринимателями, сами участвуя в этом процессе, вкладывая свой личный труд, они в значительной степени получают то же самое, но сокращают очень значительно соответствующие затраты бюджета. Когда начинался проект «Народный бюджет», помните, Сергей Анатольевич, говорили, ну вот покрасить остановочку, обновить стендик. Сейчас ремонт крыши, фасадов, крыльца. То есть это уже такой народный бюджет. Я могу больше сказать. Строятся и детские площадки, строятся спортивные площадки. Даже часть проезжих частей, извините, так сказать, восстанавливаются от некачественного покрытия. Поэтому здесь надо говорить о том, что, конечно, люди, вкладывая очень действительно такой повышенный интерес в это, да, они сами участвуют и бережнее относятся к тому, что Конечно, сделали. они делали это своими руками. Да. У нас есть возможность выслушать еще один вопрос от жителей Сысольского района. Пожалуйста, Таисия, слово нашей студии. Есть у нас и вопрос уже традиционный, он касается состояния дорог. Дадим слово вам. Как вас зовут? Зовут меня Александр Мишенин, житель села Визинга. Хотел бы такой вопрос задать. Частенько езжу в Григородок, дорога республиканского значения, Визинга-Кажем. От Визинги кое-какие участки еще отремонтированы, а вот в сторону после Подза дороги почти нету, практически вся в ямах и дырах. Портится лесовозами. Ввиду этого время увеличиваются поездки, и состояние машины ухудшается. Скажите, будет ли ремонтироваться эта дорога в ближайшее время? И какие дороги будут ремонтироваться и строиться в 2018 году в Республике Коми? Спасибо. Спасибо за вопрос. Я действительно могу сказать, что у нас в любом случае, даже при определенных обстоятельствах, которые уже, как я говорил, там недостаточность, так сказать, средств на эту тему, но, тем не менее, мы находим варианты и возможности решения этого вопроса. И хочу сказать, что, конечно, эта дорога, она в том числе в приоритете. Мы, безусловно, на следующий год более пристально и внимательно посмотрим, с учетом имеющегося экономического эффекта, сколько в этой части добавить. Пока стоит в планах чуть больше 6 километров. Я понимаю, что это недостаточно, но мы все-таки, как вы помните, тоже никто не рассчитывал, что дорогу до Усть-Кулома мы сделаем достаточно, так сказать, оперативным способом, хотя там больше почти 100 километров. И в этой части я могу сказать, что мы, безусловно, будем слышать и реагировать на просьбы наших и автолюбителей, и жителей вот с тем, чтобы решать этот вопрос. Очень интересный социальный факт. Жительница Усть-Кулома, которая раньше, так сказать, очень часто хотела посетить Сыктывкар и
побывать на тех или иных премьерах театральных, теперь имеет с удовольствием способность и возможность, так сказать, их посещать. И в разговоре с ней она сказала, что я просто искренне благодарна, потому что моя культурная жизнь активно начинает, так сказать, развиваться. Что касается планов, у нас в этом году уникальная дорога построена. Да. Это дорога Малопера-Ираель, дорога Сыктывкар-Нарьян-Мар. Да. Это государственное частное партнерство, концессия. Насколько это важно было и почему действительно федеральные чиновники один за другим приезжают в республику и говорят, цокают языком. Слушайте, действительно уникальная вещь, это надо распространять на республику. Почему это так важно, Сергей? В чем уникальная ситуация? Я по жизни осторожный человек, конечно, ко всему отношусь, так сказать, как в той русской пословице: 7 раз отмеряю, 1 раз, собственно, отрезаю. Вот. Здесь тоже были и сомнения, здесь тоже были опасения. И, конечно, могу сказать, что никто не собирался отменять то, может быть, решение, которое, может быть, было когда-то принято. И считаю, что по большому счету оно требовало более глубокого, в том числе и финансово-экономического анализа. Когда мы провели все эти работы, когда мы выверили действительно проектную документацию, сметную документацию, честно говоря, мы рискнули. Рискнули, ожидания превзошли сами себя. То есть мы часть дороги, которая 42 километра, во-первых, сдали на год раньше, во-вторых, без единого пока рубля из республиканского бюджета. В следующем году мы оставшуюся часть сдадим. Плюс есть еще у нас, открою секрет, некие ожидания, что все-таки мы получим дополнительные деньги на оставшиеся 22 километра. Итого 110 километров дороги, которая была в ужасном состоянии. Люди по ней ездили до 12-14 часов. А сейчас мы можем доехать до Малопера-Ираэля за 40 минут. Поэтому, конечно, вот такие вопросы, они будут решаться не только в дорожном строительстве, но и в социальной сфере. Конечно, в обновлении инфраструктуры и так далее. Но такие механизмы применяются на платной основе. То есть, когда есть тариф возмещения, мы пошли на бесплатную. То есть, дорога должна была быть, по идее, платной? Дорога должна была быть платной. Но сегодня с учетом отложенного платежа, с учетом длительности вопросов, связанных с возмещением, мы сегодня видим социально-экономический эффект. Скажите, пожалуйста, Сергей Анатольевич, в этом году довольно приличные суммы мы получили от газовиков, которые строят на нашей республике. Есть некое возмещение по дорогам, их необходимо восстанавливать. В связи с этим, и в связи с этим в том числе, вопрос вот такой. Ведь если мы начали с вами с бюджета, то очевидно, что дополнительная копейка и немалая в бюджет республики – это наши договоры социального партнерства с крупнейшими предприятиями, российскими, которые базируются на территории республики, трудятся здесь, используя наши ресурсы, наши трудовые резервы и возможности. Скажите, пожалуйста, как с ними ведется работа, вы с ними активно встречаетесь? Дали ли эти встречи, эта работа определенный финансовый результат? И будет ли этот финансовый результат в конечном итоге, например, воплощен в хорошей дороге? Если вы помните, год назад, когда мы эту тему обсуждали, тоже в одной из этих передач, я действительно посетовал о том, что крупнейшие компании, которые работают и выделяют на социально-экономическое партнерство в республике, что называется, считанные гроши, для них это десятки миллионов. Сегодня с удовольствием констатирую, что наша работа с крупными компаниями сегодня дала свой эффект и результат. Мы сегодня добились сумму в 4,1 миллиарда рублей. Это от наших крупных компаний, от Лукойла, от Газпрома, от компании Ренова, от той же Русала компании, от Роснефти, от Транснефти и от других. То есть, те компании, которые сегодня активно присутствуют и работают на территории региона, некоторые сегодня, в частности, как Монди с ЛПК, собираются увеличить в 1,7 раза финансирование социальных программ. Лукойл в 1,5 раза. Газпром в 2 раза. И я сегодня, так сказать, имею целый ряд из 31 соглашения, которые, конечно, идут на пользу сегодня республики. Так, на минуточку, они тратят по 300-400 миллионов на дороги, на приведение их в соответствие. Между муниципальными нашими образованиями. Тот же плавательный бассейн? Плавательный бассейн в Микуне, который, ни много ни мало, больше 200 миллионов было вложено со стороны «Газпрома». Дворец культуры в Ухте. Это и Дворец культуры в Ухте. Это и сегодня водоснабжение города Вуктыла, где это сотни миллионов рублей. Безусловно. Но, с другой стороны, есть, так сказать, подводные камни, которые выявлялись на момент решения этой задачи, но они успешно решаются. Я думаю, что в определенный период времени, уже не за горами, когда все эти вопросы будут завершены и решены. Сергей Анатольевич, что касается дорог, объемы, например, дорожного строительства, они, очевидно, напрямую зависят от объема средств. Но есть деньги, строим, а еще желательно при хорошем качестве и, так скажем, при хорошем контроле. Но бывают ситуации, когда и проект есть, и деньги есть, а исполнение на двойку. Ей-богу, обидно. У нас есть вопрос из Сосногорска. Давайте послушаем вопрос нашего телезрителя. Пожалуйста.
Здравствуйте. В прошлом году летом, во время встречи в Сосногорске, вы поддержали нас по строительству бассейна. Слово вы свое сдержали. Но, судя по всему, в этом году поплавать не получится. Снова решили обратиться к вам с этим вопросом. Когда завершится строительство бассейна? Спасибо за вопрос. Да, действительно, это вопрос такой непростой. Я исключительно благодарен сосногорцам. Действительно, мы с ними часто в моих поездках обсуждали эту тему. Они действительно приводили аргументы и доводы, почему бассейн должен появиться. Он действительно появится. Но тут, знаете, как всегда, бывает вот такая определенная какая-то полоса, когда подрядчик то раскачивается, то возникают вопросы и так далее. Но сегодня, еще раз говорю, и со стороны руководителя муниципалитета должна быть жесткая позиция и конкретный каждодневный контроль. Давайте если услышим... вот, Геннадий, если он не живет душой этого, да, значит, этой стройки, этого процесса, ну, это сложно, да, за там, сотни километров намотаться туда, чтобы отконтролировать. Поэтому я прошу вот Шомисова сейчас прокомментировать. У нас есть возможность связаться по скайпу с руководителем администрации Сосногорского района Виктор Иванович Шомисов. Виктор Иванович, здравствуйте. Это программа «Открытый разговор». А в студии Сергей Анатольевич Гапликов. Сергей Анатольевич, прошу вас. Приветствую. Добрый день, Сергей Анатольевич. Ну что, строительство объекта началось у нас с конца прошлого года, со сроком завершения декабрь 2017 года. На сегодняшний день порядка 40% строительных объемов освоено. Каркас здания стоит, на 90% закрыт, практически закончена работа по монтажу светопрозрачных конструкций, монтируют тепловой узел, порядка 10% выполнена система отопления, завезли кровлю, начинают с 6-го монтаж кровли. Небольшое отставание, конечно, по объекту имеется. 24 октября заказчик провел совещание с подрядчиком и потребовал в жесткой форме уплотнить график, максимально увеличить количество сотрудников. Ну, что касается руководства района, у меня рабочий день начинается с этого объекта, ежедневно, практически после пересчитывания людей по головам. Если есть вопросы, пожалуйста. Виктор Иванович, я вот знаю, так сказать, сегодня мне уже докладывали и министры, и те, кто находится на объекте, значит, максимально решить вопрос с ускорением и наверстыванием графика, но это не должно ни в коем случае отразиться на качестве работ. Поэтому все, что необходимо сделать, мы этот график с вами уже посмотрели, определили, увидели, так сказать, те проблемные точки, мы их расшили. Уже Министерству строительства в том числе дано поручение вам оказывать максимальную поддержку. Но еще раз говорю, вопросы, которые вы должны вести на месте, они должны быть в каждодневном режиме. Да, конечно, Сергей Анатольевич, спасибо. Спасибо, Виктор Иванович. Сергей Анатольевич, хотел бы уточнить такой момент. Вот представим ситуацию. Вот срок строительства, да, там, 1 января 2018 всем купаться, да. И вот начинается вот эта гонка замечательная, да. А вроде как надо выполнить срок, при этом качество работы. Ваши приоритеты в данном случае? Значит, в любом случае, даже когда есть катастрофически сжатые сроки, основа всегда в первую очередь уделяется качеству работ. Есть другие механизмы, которые позволяют выполнить без ущерба качеству. Это и увеличение соответствующих строительно-монтажных работ, и людей на объекте, дополнительные механизмы и так далее. Но это должна быть скрупулезно, четко рассчитанный соответствующий план работы на объекте по, что называется, каждому квадратному метру. Поэтому такие меры приняты. На сегодняшний день уже первый замминистра Двуреченский, так сказать, на объект, что называется, высажен. И в этой части вместе с муниципалитетом, с подрядчиком, вместе с заказчиком, со службой заказчика, они принимают все необходимые меры. Но могу сказать, что к подрядчику будут применены соответствующие меры взыскания. Штрафные санкции никто не отменял. И, конечно, все, что было им допущено, это будет компенсировано за счет, в том числе, и тех банковских гарантий, которые он предоставил при вхождении на этот объект. Сергей Анатольевич, этот объект на личном вашем контроле? Этот объект, как любой другой объект, на моем личном контроле. И, конечно, все те проблемы, которые возникают вместе со мной, все принимаемые решения, так сказать, реализуются теми, кому я их поручаю. Я знаю, что у вас есть опыт, когда те объекты, которые находятся на вашем личном контроле, в вашем компьютере было видео. И они сегодня находятся, и когда появляется новый объект, который, значит, заложен и начинает строиться в республике, он появляется на этой видеокарте у меня на компьютере. Веб-камеры установлены, и я визуально каждую минуту могу обратить внимание, как проводится работа на том Я вот сейчас задал вопрос, подумал, может быть, это был секрет, а вот не знали строители о том. Зачем? Нормально. Нет, в этой ситуации, наверное, вы правильно сказали, многие
многие строители и не догадываются, что ведется такая визуальная контрольная работа, и мы знаем каждую секунду, что происходит на объекте. Ну, то есть возле бассейна может появиться плакат «Улыбнитесь». Да. Вас снимает камера. Следующий, Сергей Анатольевич, вопрос. В группе Юргана ВКонтакте он пришел. Еще об одной долгожданной стройке. Это школа на 1200 мест в Сыктывкаре. Вопрос такой. Очень надеемся на сдачу школы в этом году. Нет ли угрозы срыва сроков сдачи? Понесет ли республика в этом случае финансовые потери? И какие гарантии качества, вот опять же, в условиях спешки? Я, знаете, не буду оправдываться, на самом деле. Всем все видно визуально, да, что, конечно, есть определенные перебои на стройке. Сегодня могу с прискорбием констатировать, что подрядчик не выполнил своих обязательств, да, и мы максимально старались активизировать его работу и помогали всячески, чем только могли. Но вот сложилось так, как есть. Здесь могу только сказать одно, что я действительно был инициатором. И на федеральном уровне, и в республике. Открою, может, маленький секрет. Коллеги многие очень опасались. Но, знаете, не рискнув, не получишь объекта. Значит, мы разработали этот проект. Мы его доказали на федеральном уровне. Мы показали, что он действительно нужен. И он был включен как пилотный проект, как типовой проект для этих территорий. Но еще могу сказать о следующем. Ведь финансовый год длится 1 год. И по федеральным параметрам выполнение соответствующих обязательств идет в течение года. Но пока нет у нас длящихся контрактов. Ну, это надо признать. Объект, который строится 24 месяца по нормативу, ну, не может быть построен за год. Ну, не может. Вот как бы мы ни ожидали чуда, ну, как говорил один, за 9... Он не может быть построен. Почему, Сергей Анатольевич? Ну, как-нибудь. Нет, вот как-нибудь... Ленточку перерезали, дверь хлопнули, стена упала. Геннадий, вот как-нибудь не будет никогда. Вот, понимаете? Вот построен должен, во-первых, и безопасность, и комфорт, и качество, и соблюдение всех требований. И в том числе сегодня требования, они поменялись. Совершенно другие условия сегодня для строительства школ. Ко мне приходили подрядчики, ко мне приходили те, кто отвечает за проектную документацию. Честно признаюсь, просили, давай изменим здесь, будет быстрее и так далее. Я сказал, нет. Вот как написано, как сделано должно быть, так и должно быть сделано. Что с этим подрядчиком, Сергей Анатольевич? С этим подрядчиком применены соответствующие санкции, переданы соответствующие органы документы. Я думаю, что по большому счету все необходимые процедуры будут приняты, и он понесет соответствующую ответственность. Будет замена? Но замена происходит. Я думаю, что в ближайшее время подрядчик, который отобран, действительно достаточно качественный, проверен по всем, так сказать, направлениям. Ну, понимаете, и тот был проверен. Но вот так случилось в этой жизни. Вот они в ближайшее время выйдут на объект. Спасибо, Сергей Анатольевич. У нас есть возможность узнать последнюю информацию по этому долгожданному объекту у министра строительства республики Кацина Григорьевича Лазарева. Он сейчас на скайпе. Здравствуйте, Кацин Григорьевич. Это программа «Открытый разговор». В нашей студии Сергей Анатольевич. Прошу вас. Приветствую, Кацин Григорьевич. Добрый день. Добрый день. Хотел доложить, что последняя информация следующая. Проведены переговоры с возможными подрядчиками, внесены необходимые изменения в программу республики по строительству данного объекта. Будет объявлена процедура запроса предложений. Мы ожидаем выхода подрядчика на объект в течение 10 дней после обращения данной процедуры. Максимальный объем работ будет выполнен до 31 декабря текущего года. Денежные средства, те, которые мы планировали освоить в этом году, они в полном объеме будут освоены, в связи с тем, что не возникнет никаких штрафных санкций. К бюджету республики данный объект будет введен в строй в установленные сроки. С 1 сентября следующего года новые ученики пойдут в данную школу учиться. Кацин Григорьевич, обращаю ваше внимание, чтобы, как мы договорились, и в том числе, как заложено сегодня в соответствующих требованиях, 15 декабря и контур должен быть закрыт, и соответствующее тепло подано в школу, с тем, чтобы в морозы, во все эти, так сказать, наши катаклизмы с природой и с погодой, значит, все работы, которые необходимо проводить, и отделочные, и внутренние, и так далее, выполнялись в соответствии с требованиями тех технических регламентов, которые сегодня применяются в проектной документации. Понятно, Сергей Анатольевич, так и будет. И еще хочу обратить ваше внимание на то, что только сейчас у меня был вопрос из Сосногорска по бассейну. Я прошу дополнительно вместе с Шумисовым активизировать работу и нашего, значит, заказчика, и подрядчика с тем, чтобы все те договоренности, которые были, не исключая, так сказать, наращивание соответствующих темпов работы за счет дополнительных приданных сил, значит, были решены, и объект все-таки долгожданный появился в Сосногорске, так сказать, в обозримом будущем. Ну, я понимаю, что есть определенные сложности, но уж по крайней мере, чтобы первый квартал 2018 года этот объект уже радовал сосногорцев. Да, Сергей Анатольевич, для этого делается все. Хорошо.
Спасибо, Сергей Григорьевич. Сергей Анатольевич, очень короткий вопрос, может быть, у вас получится короткий ответ. Сергей Анатольевич, а как вот таких подрядчиков-то, чтобы не было? Вот как вот они появляются, эти люди? Вот они пришли, наобещали кучу, так получается, вроде все есть, все необходимое, чтобы из-за них-то вроде и средства, все возможности есть, а вот подводят целую республику. Знаете, некоторые, наверное, в большей степени где-то переоценивают свои возможности. Вроде и люди профессиональные, и обладают опытом, и соответствующая есть так называемая кредитная история, история доверия. Но когда в первый раз, наверное, приходят по отборам процедур, по отобранным процедурам приходят на объекты, в наши условия, может быть, что-то действительно недооценивают. Вот сейчас мы, безусловно, перешли совершенно на другой тип отбора. Мы, конечно, указываем все проблемы, все сложности. И когда человек оценивает все соответствующие, так сказать, риски и принимает на себя обязательства, ну, он, естественно, гарантирует всем, чем у него есть. Журналисты рассказывали об одной компании южной, которая строила, по-моему, Троицко-Печорске по переселению. И у них даже был проект, по-моему, там, говорят, тепла не было, батареи. Они говорят, а зачем нам же тепло? Они говорят, как, у нас это довольно прохладно. Да, и возникает вопрос. Я тоже, когда жил в Сочи, да, можно было в течение отопительного сезона батареи вообще не включать. Но у нас здесь совершенно другие условия. У нас не получится. Как бы, Сергей Анатольевич, совершенно другую сферу. Вопрос тоже из социальной сети ВКонтакте. Не могу его не задать. Сергей Анатольевич, ходят слухи, что вы покинете Республику Коми. Это так? Вот, хотел бы, слушайте, иронично ответить на этот вопрос. Да, небезызвестное произведение «Собачье сердце», известный персонаж, профессор Преображенский всегда говорил: упаси вас Господь до обеда читать советские газеты. Вот не верьте слухам. У меня есть обязательства, у меня есть четкая программа, план. Много предстоит сделать. И то, что мне доверили избиратели, я должен выполнить. Понятно. У нас следующий видеовопрос из приполярной Инты. Мы смотрим вопрос, пожалуйста. Правительство России выделило средства для восстановления работы шахты «Интауголь». Хотелось бы узнать, когда заработает шахта. Спасибо. Ну, хотел бы, во-первых, немножко скорректировать. Правительство еще не выделило. Есть просто решение о том, чтобы выделить. А это огромная работа. Это доказательная база, это создание программы. Это работа в министерствах по отстаиванию этих параметров. И, конечно же, по приведению всех соответствующих аргументов с тем, что нам крайне нужны эти деньги. Принято решение президентом страны и председателем правительства о том, чтобы шахте оказать поддержку. Мы прошли согласование со всеми профильными министерствами. Сейчас документы мы передали в трехстороннюю комиссию. Она по новому положению оценивает все эти, так сказать, обоснованные наши доводы и аргументы. И на ближайшем заседании трехсторонней комиссии, которое должно состояться 10 ноября, они будут рассмотрены. После одобрения трехсторонней комиссии они поступят в аппарат правительства для подготовки решения председателя правительства о выделении этих денег. И вы используя это слово, не замотают? Знаете, бюрократические. Нет, мы держим этот вопрос на постоянном контроле. Действительно, все понимают остроту и сложность этой задачи. Мы, конечно, разработали план до конца 2018 года. Правительство, еще раз говорю, Республики Коми сделало все необходимое и все возможное с тем, чтобы шахта перешла в плановый режим работы. Сегодня шахта работает, я хочу сказать. Она работает по отгрузке угля ранее добытого. Конечно, есть определенные сложности с техническим состоянием и с определенными планами по выходу на новую лаву. Но это все как раз и включено в те обязательства, которые мы сегодня в том числе защищали перед федеральным центром. Остается дело за малым, чтобы шахтеры работали напряженно, а руководство компании шахты очень умело управляло этим процессом. Мы будем контролировать каждый рубль, мы будем фактически следить за всем, что необходимо делать. Мы уже делаем, в том числе и договора, которые мы в том числе помогли заключить с потребителями. Это и для перевозчиков угля, те компании, которые сегодня владеют железнодорожным транспортом, они уже в полном объеме обеспечивают нам возможность бесперебойной работы. Поэтому еще раз подчеркиваю, все, что мы должны были сделать, мы сделали. Теперь остается дело за малым. Начать работать. Сергей Анатольевич, а можно ли сказать так, что это часть большой работы? Ну, не латание дыры. Вы знаете, вот взяли, там, положили 1 300 000 сейчас, да? И вот, или это вот часть большой работы по стабилизации полной работы этого предприятия? Это одна из составляющих, которая сегодня нами рассматривается и доказывается на федеральном уровне по стабилизации и развитию моногорода Инта. Я могу сказать, что сегодня привлекаются очень серьезные эксперты, специалисты, разрабатываются проекты
по диверсификации использования угля. Это и угольная химия, и биотопливо, и дополнительные возможности по производству ферросплавов. Это все сегодня на таком серьезном процессе, значит, рассмотрения и оценки и будущих проектов. Но я могу сказать, если мы не будем добывать уголь, то уголь мы в Инту завозить точно не будем. А поэтому это является сырьем. Конечно. А можно ли сказать о том, что вот эти деньги и этот документ серьезный, подписанный председателем правительства, это серьезный, как говорят сейчас слово английское, месседж, посыл о том, что о закрытии, о переселении никакой речи не идет. Это очень серьезное отношение к будущему этого города. Но это один из аргументов, когда мы говорим о том, что шахта вообще является градообразующим. Безусловно. И, конечно, те, кто там работает, если даже посмотреть, кто зависит от их работы, от их успешной реализации тех планов, это 30-тысячный город. И 30-тысячный город сегодня не просто должен работать, должен жить, должен развиваться, а это наша обязанность создать все условия для того, чтобы это все было. Поэтому мы и занимаемся этой работой. Спасибо. У нас есть возможность связаться с Визингой Сысольского района. Значит, у них есть еще один вопрос. Теперь дадим слово вам. Представьтесь для начала и задавайте свой вопрос. Здравствуйте, зовут меня Хлопова Нина Ивановна, я житель села Визинга. Нас интересует такой вопрос жителей нашего района. В этом году из-за плохих погодных условий не выросло в личных подсобных хозяйствах овощи и картошка. И людей интересует, какие будут приниматься меры правительством Коми, чтобы цены не выросли и не стали, особенно картошка, не стала по стоимости дороже экзотических фруктов. Спасибо. Мы буквально недавно обсуждали итоги работы сельхозпредприятий, вообще агропромышленного комплекса в республике, подводили результаты деятельности за посевную, уборочную кампанию, намечали планы. И, конечно, я хочу сказать, что по докладу министра сегодня у нас таких опасений нет. В достаточном объеме все-таки мы запаслись соответствующими резервами. У нас есть все, что необходимо для обеспечения потребительского рынка. Но в случае каких-то чрезвычайных ситуаций у нас есть непосредственно договора с нашими партнерами, которые обеспечивают торговые сети. Они в соответствии с этими планами обеспечат в нужном количестве, в нужной ценовой пропорции, в нужном ценовом ряду соответствующий наш второй хлеб. Цены ломить не будут. Поэтому мы следим жестко, контролируем. И есть все необходимые механизмы с тем, чтобы цены ни в коем случае не были монопольными. Ясно. При этом, как говорят мои коллеги-журналисты телеканала, та же Уссыль мы в восторге от урожая этого года, где было солнышко. Да. Вот такова республика. Следующий вопрос из другой сферы, которая очень волнует сотни людей в нашей республике, это проблемы дольщиков. Может ли республика каким-то образом помочь людям, которые пострадали от недобросовестных застройщиков? Что делается для решения проблем дольщиков в Сыктывкаре, в частности, улица Ручейная, улица Нагорная, жилищный комплекс Солнечный? Вы знаете, есть поручение жесткое президента контролировать персонально руководителям регионов эти направления. Понятно, что общая координация в этой части за Минстроем страны, но тем не менее я могу сказать, что мною были разработаны, в том числе и утверждены вместе с нашими коллегами, разработаны и утверждены дорожные карты. По дорожной карте уже один из проблемных объектов, о которых вы сказали, уже реализуется. 90% выполнено. И я могу сказать, что 28 сентября был подписан акт ввода этого объекта. Комплекс Солнечный. Это Солнечный, да, я о нем и говорю. И до конца ноября месяца по реализации этой дорожной карты дольщики должны получить в этом доме квартиры. Что касается других, Ручейная и Нагорная, да. Там, конечно, нельзя сказать, что все они стандартные программы, стандартные проблемы, но на местах муниципалитеты этим занимаются. К сожалению, подрядчик был признан банкротом, не выполняются определенные его обязательства. Если дольщики при общем их собрании не будут возражать по смене соответствующего застройщика, мы обязательно этого застройщика предоставим. И соответствующим образом до конца декабря все формальности могут быть улажены. И уже новый застройщик выйдет на полный цикл проведения работы. Я уверен, что такими темпами и решением задачу в следующем году. Сергей Анатольевич, я предлагаю связаться в данном случае с человеком, который ответственен за решение данных вопросов в республике. Это Роман Анатольевич Шашев, руководитель Стройжилтехнадзора республики. Он сейчас с нами на видеосвязи по скайпу. Роман Анатольевич, программа «Открытый разговор». В студии Сергей Анатольевич, прошу вас. Роман Анатольевич, приветствую. Поясните, добрый день, Сергей Анатольевич. Поясните нам, пожалуйста, ситуацию, которая сейчас там разворачивается на этих двух объектах, в какой там стадии и как мы, безусловно, в следующем году должны будем решить эту задачу.
Так, если говорить про объект ЖК «Солнечный», то на прошлой неделе мы уже выдали людям ключи. В настоящее время посредством определения арбитражного суда производится передача жилых помещений в собственность данных гражданам. На объекте имеется и электроэнергия, и вода, и отопление. Работают лифты, функционируют. Граждане уже проводят ремонтные работы в своих квартирах и, в принципе, довольны. В прошлую пятницу они показали все-таки удовлетворенность проведенной работы по достройке объекта и рады были получить свои ключи. Если мы говорим по объекту Нагорный и Ручейный, в настоящее время ведется оформление документации по смене застройщика, и планируемая дата завершения натуральных действий – это декабрь текущего года. В дальнейшем уже будет приступать новый застройщик к достройке данного объекта. Понятно. Ну вот. Спасибо. Спасибо, Роман Анатольевич. Будем надеяться, что там двинется с мертвой точки. Еще раз говорю, что мы держим это на контроле. Постоянно все, что требуется, в частности, от меня, как от главы, решения принимаются. И максимально оказываем содействие и помощь в решении этих вопросов. Не бросать людей в данной ситуации очень важно. Ни в коем случае. Чтобы они чувствовали, что есть поддержка. Ни в коем случае. Настало время вопросов из Ухты. Давайте послушаем их. Первый вопрос – это будет видеовопрос. Пожалуйста. Какие перспективы развития аэропорта в городе Ухта? Да, вопрос, конечно, непростой. Ситуацией, конечно, владею, знаю. Максимально вкладываю усилия с тем, чтобы не только аэропорт Ухты, но и аэропорт Усинск, аэропорт Воркуты, да и что там греха таить, аэропорт Сыктывкара все-таки приобрел новый вид. И, конечно, все максимально должны быть приняты меры с тем, чтобы мы провели реконструкцию, капитальный ремонт взлетно-посадочных полос аэропортовых комплексов. Что касается непосредственно аэропорта Ухты, вы знаете, я обращался с этим вопросом и председателю правительства России Дмитрию Анатольевичу Медведеву. Есть прямое поручение Министерству транспорта России, рассмотреть этот вопрос, принять необходимые меры и оставить, и в новую программу включить соответствующие софинансирование. Это программа развития транспортной системы России, я правильно понимаю? То есть есть перспективы, что мы туда войдем? Она серьезная, и там, в общем-то, есть деньги. Сейчас параметры самой программы пересматриваются на федеральном уровне, есть соответствующие уже предпосылки. Мы работаем с министерством. Более того, я докладывал об этой ситуации как о крайне необходимой логистической зоне и ее обслуживании на Арктической комиссии. Тоже приняты решения Арктической комиссии. Вице-премьер Дмитрий Олегович Рогозин дал такие поручения тоже ряду министерств разработать, оценить и в том числе содействовать тому, чтобы мы попали в эту программу. Параллельно мы занимаемся вопросом с нашим партнером «Газпромом», и мы ожидаем подписания дополнительного соглашения, выделения средств на капитальный ремонт взлетно-посадочной полосы, которая уже после ее реконструкции сможет принимать крупнофюзеляжные самолеты с низкой посадкой двигателей. Вы имеете в виду договор социального партнерства в данном случае? Да. Спасибо, Сергей Анатольевич. У нас есть еще один вопрос от ухтинцев, который был направлен в группу Юргана ВКонтакте. Зачитаю. В Ухте существуют перебои с обеспечением детей инсулином. Дети препарата ждут целый месяц. Что делается на уровне республики, чтобы в аптеках не было перебоев с лекарствами и что в данном случае по Ухте? Мы уже эту тему обсуждали. Да, я, честно говоря, имел серьезные разговоры с министром и с ответственными сотрудниками. Значит, были сделаны выводы. Эти выводы были оперативно приняты в работу. Сегодня ряд вопросов, которые были в таком, знаете, более-менее, так сказать, незаконченном виде, они уже заканчиваются. У нас сегодня начинает работать информационная система, она проходит сертификацию, дополнительные, так сказать, вопросы с ее актуализацией. Сегодня эта система позволяет нам оперативно учитывать все потребности, формировать соответствующие складские запасы, передавать их в оперативном порядке в те места, где сегодня есть такая потребность. Мы, конечно, сегодня работаем с тем, чтобы организационные формы, которые сегодня мы можем применить в рамках законодательства, нам позволяли оперативно реагировать на такую потребность. Сегодня эта работа поставлена, но я думаю, что в этой части, раз министр у нас на связи, давайте... Да, есть такая возможность, Сергей Анатольевич, у нас на связи по скайпу, по видеосвязи министр здравоохранения республики Дмитрий Борисович Березин. Дмитрий Борисович, это программа «Открытый разговор». В студии Сергей Анатольевич, прошу вас. Дмитрий Борисович, приветствую. Поясните ситуацию. Добрый день, Сергей Анатольевич. Действительно, ситуация по инсулинам в городе Ухте имела место быть. Был закуплен препарат отечественного производства, который должен был быть выписан взрослым, но ввиду того, что не совсем была проведена определенная правильная работа с пациентами, детский инсулин был выписан в том числе взрослым. Поэтому нами срочно проведена дополнительная закупка. Кроме того, получена спонсорская помощь напрямую в больницу по детскому инсулину, который называется «Лантус». И кроме этого, мы сейчас возобновили практику, которая забыта была несколько лет назад, о том, чтобы сформировать резервы вот таких препаратов
для детей на уровне уже поликлиник. То есть сами поликлиники могут в экстренных случаях выписывать препараты пациентам. Хотя и эти пациенты, которые у нас остались без инсулина, они также были обслужены в условиях дневного стационара. Но, конечно, это неудобно каждый день водить в поликлинику ребенка, поэтому принято решение во всех ЦРБ организовать резервный запас инсулинов на вот такие вот экстренные всякие случаи. Спасибо. Сейчас проблема полностью закрыта. Спасибо. Ну, как я уже и сказал, работа ведется. Мы действительно много сейчас уже вкладываем в определенные нерешенные вопросы, так сказать, таких организационных усилий. И в этой части эта вся работа у меня на личном контроле. И каждую неделю мне исполнители докладывают о проделанной работе, о результатах, о конечной... Но у вас есть другие источники информации, Сергей Анатольевич. Насколько я знаю, вы ввели еще один дополнительный источник информации. Это горячая линия главы республики. Да. В том числе для того, чтобы вот такие вопросы задавались. Вот пришел в аптеку человек, а нет. Я это сделал специально, намеренно, учитывая, что как раз бывают случаи, когда люди, оперативно не получая соответствующей информации либо помощи, могут иметь такую возможность обратиться на горячую линию главы с тем, чтобы оперативно поступила информация, отдал необходимые указания, где-то даже и подстегнул решение этого вопроса. Я буду контролировать, и каждую неделю мне будут докладывать, сколько поступило таких обращений, по каким вопросам и как отреагировали все те, кому эти вопросы были направлены. Спасибо, Сергей Анатольевич. Не могу не задать еще один вопрос в конце нашей программы. Начинается чемпионат страны по хоккею с мячом в Суперлиге. Болельщики Республики Коми, которые когда-то много лет назад, 25, наверное, больше, праздновали серебряные медали нашего строителя, ждали этого события почти 7 лет. Почти 2500 дней, по дням считали. Вот оно наступило. Есть ли в планах главы Республики Коми посещение игр строителя на стадионе? Да, конечно, это одна из важных задач. Я как болельщик, безусловно, очень отношусь трепетно к нашей команде «Строитель». Вот. И то, что я обещал и нашим спортсменам, и менеджменту команды, и тренерскому составу. Тренерский штаб сегодня обеспечен всем необходимым. Конечно, команда сегодня совершенно с другим чувством выходит на лед. И я хочу сказать, что я очень хотел бы поддержать наших ребят. Спасибо, Сергей Анатольевич. Я благодарю за участие в нашей программе, за ответы на вам многочисленные вопросы. Хотел бы сказать вам, нашим телезрителям, что, конечно, вопросов поступило значительно больше. Что с этими вопросами дальше, Сергей Анатольевич? Они поступят в мой адрес, и мы все их рассмотрим, и обязательно отреагируем, примем все решения необходимые, так как просят нас жители. Я хочу от своего имени поблагодарить всех тех, кто задал вопросы, кто смотрел эту передачу. И хочу сказать, что по соглашению с каналом эта передача будет постоянно действующая. Мы будем часто встречаться и отвечать на те злободневные вопросы, которые, к сожалению, в нашей жизни возникают. Но такова жизнь. Мы ее можем немножко улучшить, поправить. В какой-то части, конечно, видоизменить. Но решение этих всех вопросов, оно остается приоритетным. И жители – это главное, для чего мы живем и работаем. Спасибо, Сергей Анатольевич. Мы всегда ждем в студии телеканала «Юрган» для открытого разговора. Спасибо вам.